Ючик, не мешай мне видео снимать. Ты хочешь, чтобы тебя тоже снимали? Ну давай, вот, ты что нашел? Веточку. Где шишку? Еще шишки есть тут. Иди шишки поищи. Ты мне мешаешь? Снимать мне мешаешь? Вообще мешаешь мне все время. Нельзя ветку, нельзя дерево, нельзя трогать. Дерево нельзя трогать. Вон веточки. Другие, которые отломанные. Вон, положили нам сваленное дерево, которое можно ломать. А эти не трогай. Не трогай эти. Знаешь, сегодня какой ветер сильный. Как дует. Не часто такой ветер бывает.